Всем привет, друзья, с вами Gamer Team. И да, друзья, я продолжаю играть в Метель. И да, вышло обновление в Метель во второй главе. В второй главе вышла релизная версия, и сейчас мы с вами как раз таки посмотрим. Ну так, кажется, все как прежде. Вот оно, вот, друзья, вот это обновление, я говорю. Во, видите эту лестницу, друзья? Она здесь не просто так, друзья. Да, вы заметили? Это просто офигенно. Так, как проходили игру-то? Я забыл уже совсем. Теперь привенчано болтом. Может, тут что-то есть? Я уже что-то забыл уже, как проходилось все это дело. Так, ну тут ничего нету. Под кроватью, наверное, что-то есть. Блин, под кроватью ничего нету. Блин, а как тогда я выберусь? Блин, что-то у меня язык заплетается. Какая-то фигня творится. Так, ну... Ты откроешься дверь? Это что? Я вспомнил, отмычка, она открывалась. Нет. А как оно открывалось-то? Я забыл. Давайте вспомним. Личный ключ. Ну, наверное, вот так это делается, все это дело. Да, вспомнил. Так, ну выход. Нет дверной ручки. В смысле? Почему нет дверной? Блин. Что мне дальше-то делать-то? Блин, может тут что-то? Я нечаянно присел. Блин, ну там маньяк. А здесь, наверное, что-то будет, что ли? О, вот дверная ручка. Так, может здесь что-то есть? Так, ага, ну давайте это откроем, все это делом. Так, ну давай-ка открывайся. Так. Здесь пароль надо? Откуда я пароль тогда найду? Так, давайте отсюда посмотрим, что там есть. Где? Полинский. Сейчас, подождите, я вспомню, как это все дело проходилось. Так, ну... Ой. Что это за дырень такая? Насколько я помню, что этого не было раньше. Блин. А нормально, теперь можно будет видеть, свет включен или не включен. Давайте вырубим. Все, не видно. Не, ну это нормальненько. Блин, а пароль откуда мы... А может отсюда, что ли? Чистый лист бумаги. Ёкарный бабай, я уже забыл, как все это дело проходится. Чистый лист бумаги. Ну там ничего не написано. Подождите. Я, кажется, вспоминаю. Так, ой. Что меня залагало? Так, мы подходили к компрессору и нажимали. Да, я вспомнил, как все это дело делается. И тут код должен написан. Должен быть, да. Должен быть там код. Уже не знаю. Так, ну давай же, выходи, маньяк. Что маньяк не уходит? Какая-то фигня. Все. Во, я был прав, друзья, вот я был прав. Там 2, 5, 6. Все, запоминаем пароль. Вот, друзья, подождите. Там на календаре написано... Подождите, сейчас отсюда посмотрю. Блин, отсюда не видно. Блин, надо туда войти, чтобы посмотреть, какой там год написан. Блин, маньяк, меня не палит только. Стоп. Где маньяк? Во. Кстати, а чего маньяк в труселях? Лол. В труселях. Это ржачно, друзья, капец. Это мега ржачно. Ну ладно. Так, выбираемся, пожалуй. Так, тут капкан, надо быть осторожным. Так, главное не попасться на этот капкан. Я помню, что было, когда я попадался. Блин, что дальше делать? 2, 5, 6. Там было написано код. Давайте-ка введем этот код, наконец. Нажмем. Так, ой. Нет подключения к интернету. Чё? Ой, я что-то нажал, блин. Так, ну давай-ка. О, открылось. Лом. Все.
Так, это все дело закрываем, чтобы маньяк этот гад не палил. Я все помню, почти. Что делали мы с ломом? Наверное, это все ломали делать, нет? Ломали. Почему? Блин, а как тогда мне ключ найти? Может, она здесь? Подождите, может, она вот тут вот вообще? Нет, его нету. Так, ой, что я сделал? Что я сделал-то? Подождите, я сейчас вспомню, для чего нам нужен кусок льда. Друзья, я вспомнил. Это в куске льда находится ключ. Нам надо его растопить вот здесь. Так, так, все. Вот мы поставили все это дело, друзья. Да. Теперь мы должны подождать. Так, ну ты будешь уже открываться или нет, а Васек? Так. Все. Я немного затупил. Блин, вот зачем нам ноутбук надо? Зачем? Что она нам дает? Твою же. Что за шум? Чёрт, сейчас маньяк спалит. Блин, надо быстрее возвращаться на место. Так, там все закрыто. Так, блинские. Тут все закрыто. Тихо-тихо, он уже, блин. Капец. Все, успел. Ё-моё. Еще вот чуть-чуть уже маньяк меня бы заметил. Так, ну... Блин. Где ты, маньяк? Так, погоди-ка. Что ты будешь делать-то? Здесь кто-то был. Не-не-не-не, Васек, мне не надо полить. Ну, Вроде все. все на месте. Стоп. Куда он пошел? Эй, дебил, куда ты? Чего? Не понял. Не понял. Какого? Он пошел. Как тогда я выберусь? Не понял. Чё, простите? Если я сейчас выберусь, маньяк меня не спалит? Ну, блин, похоже, он спалит. Давайте выйдем. Нет, он не палит. Так, дверь мы будем... Нога. О, черт! О, черт, друзья! Называется закон подлости. Блин, я просто попался тупо. Блин, он сейчас придет и меня убьет сейчас. Блин. Ну я затупил. Ой. Да что ж ты будешь делать-то, а? Боже, не поля меня. Я дверь не закрывала. Так, погоди. Так, меня там не было. Я тут себе сидел. Кайфовал, братан. Здесь кто-то был. Не-не-не, все нормально. Ебать, не пали. Ну, вроде все на Вот, месте. спасибо. Все. Он нас пощадил. Блин, дурацкий капкан. Как же я ненавижу его капкана. Блин, ну вот гада. Что мы дальше должны делать? Я забыл уже совсем. Эй. Что свет тупо не включен. Подождите. Там включен. Все. Все нормально. Угу. Блин, а что дальше делали? Я немного забыл. Сюда, по-моему, заходили. 2012 год. Тут лифт должен быть. Стоп. Не понял. А где лифт? Ну, мы типа отсюда раньше лом брали и... Я не понял. Офигеть. Слушайте, ребята, вы тут заметили, что тут 2012 год? А в первой главе там 2013 год. Подождите. Давайте поднимемся. Давай, открывайся. Заперто с другой стороны.
Блинский. Ну это что? Рычаг. Ну давайте это возьмем на всякий случай. Так. Тут ничего нету. Так, блин, маньяк вернулся. Блин, будет проблемно. Так, там капкан есть. На этот раз я не буду на это обращать. Блин. Подождите. Мне надо ведром. Я потихоньку вспоминаю, друзья. О, что это такое? Ой. Купить невидимые чернила, чего? Там что-то как-то неграмотно написали. Безграмотно написали. Поставить будильник, положить ключ, карту в сейф. Это маньяк, видимо, написал. Ой, это что такое? Что это? Ну ладно, фиг с ним. Так, где же ведро? Вот что ли? О, правильно нашел. С первого раза. Так, это закрываем. Сюда заходим. Так, это открываем. Наполним. Хотя багом нельзя, да? Эх, он убрал этот разработчик. Так, это закрываем. Все нормально. Так, это тоже. Блин. Потом это все дело мы наполняли сюда. Так. Алло, что-то кликало, все нормально. Ага. Нам надо наполнить масленку. Блин. Фигово, конечно. Так, я сейчас это... Все закрыл там. Нет, я там не все закрыл. Хорошо, что я обратил внимание на это. Блин, повезло. Так. Там было масло, и нам надо наполнить масленку, чтобы справить вентиль. Там вот вентиль есть. Я что, не закрыл это? Ё-моё, я не закрыл. Или закрыл. Я уже забыл. Надеюсь, маньяк туда не пойдет. Ой. Такс. Так, нам сюда надо было. Успел. Успел, режим. Я думал, что же мне конец. Да. Блин. Так, куда ты пошел? Так, погоди-ка. Пожи, не пали. Блин. Здесь кто-то был? Я тут себе сидел, кайфовал. Кто открыл шкафчик? Я забыл закрыть шкафчик. Ну я тупица. Гадская морда. Ну блин. Камон. А заперто на замок. Блин, надо использовать отмычку. А, не закончилась отмычка. Нормальненько. Так. Блин, я уже все забыл. Нам сейчас надо подойти сюда. Сделать эту фигню. Сделали отличненько. Потом открывали эту фигню. Сюда надо предохранители. А, я помню. Где это было? Оно было здесь. Нет? Блин, ну где тогда оно? Ну ладно. Ой. Подождите. Это люк? Так мы уже выбрались, тогда выходит. А, нет. Черт. Гадская морда сейчас меня спалит. Там все двери закрыты. Все отлично.
Все нормально. Боже, маньяк, не пали меня. Главное не затупить. Блин. Братан. А нахрена туда зашел? Погоди-ка. Так, я тут тебе Здесь кто-то был? кайфую. Блин, главное, чтобы маньяк меня не спалил. Вроде все на месте. Все нормально. Так. И да, друзья, пожалуйста, обязательно поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. Нажмите на колокольчик, если вам не сложно. Потому что если вы это сделаете, респект вам. Так. Ну, это мы видели. Так, предохранитель мне надо поставить вот сюда. Все, поставили. Отличненько. Все супер. Так. Главное не затупить и пройти. Наверное, что-то изменилось. Так, это все запитали. Давай быстрее, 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 быстрее. Так. Быстрее, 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 быстрее. Мне сейчас конец. Черт. Фух, успел. Успел, повезло. Так, ну нормальненько, нормальненько. Погоди-ка. Не-не-не-не-не, тут никого не было. Здесь кто-то был? Нет, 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 нет. Не пали. Ну, вроде все на месте. Фух. Такс. Иди-ка занимайся своими делами, дебил. Так. Нам надо вот сюда. Я уже все вспоминаю, друзья. Это вообще нормально. Так, что он не открыл? Все. Так, раствор миллилитр 245. Мне надо вот эту фигню сделать. 37,25. Ну, все как прежде проходим. Так, это открываем, это все дело делаем. Твою же. 37,25, запоминаем пароль. 37,25. Тридцать 25. Все, запоминаем Нужно пароль. заберите его, когда он зайдет в комнату. Блин, надеюсь, что-то изменится. Так, снова. Толпаный компрессор. Давай. Давайте его закроем там, как прежде. Открыла дверь! 37,25. Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Оно уже само знает, что делать. Нормальненько. Так, маньяк, иди-ка ты к черту. Ёкарный баба, это Unreal. Думай быстрее. Давай, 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 давай. Все, нормально. Ну что ж, друзья, на этом все. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока-пока.